Угомонились. А теперь попрошу минуточку внимания, товарищи. Я смотрю, сборимся, да? Очень, кстати. Не придется вас собирать после рабочего дня. Значит, мы сейчас, самый главный только что из блока, подписан указ о моем назначении, исполняющий обязанности генерального директора нашего вуза. Прошу принять во внимание сложившиеся обстоятельства. Работать особенно старательно. Должна выдать проверку. Возможно, скрипт. Значит, за секциями ко мне в кабинет, все остальные по рабочим местам. Через 5 минут открываемся. Да, мы считаем его несправедливо арестовали. Надо написать с Горкому и товарищу Горбачеву. Значит, суд, лидер, сам во всем разберется. Я так понимаю, без тебя. Работаем. Мам, можно мне минутку посмотреть?
Плохо будешь вести себя, выходи. Ну, как все учудим, так всем сознание. Ладно, езжай, не волнуйся, могу не первый раз прийти, конечно. Все же хорошо. Ну, добрый час. Ты системно передавай. Передай. Нет. Все ходы отменяются. Живо собирайся, нам пора уходить в школу. Еще не могу собираться. Мне же не жалко.